Вот такие катакомбы у нас. Снега по самые колоколы. И в натуре 15 лет уже не видели такого чуда. О, крокодилов. Пробивали тропу. Драконище. О, автобус. Семиместный. Шесть и восемь бензин. Мотораз. Десятикотловый. Зверь, что надо. Идем к речке. Прокопался. Подвал. Речка тоже вся в снегу. Рыбаков не видно. Пойдем продолжать чистить снег. Морозик берется. Была плюсовая днем. Ну а чудо-юдо рыбакит. Без него не доехали бы. Решила пойти проведать своих парней. Но сейчас столкнулась с такой проблемой, как нам разминуться на этой такой узенькой дорожке. Не понимаю, может, идемте к речке? Спасибо. Нет, идемте домой. Идемте домой. Каролис, давай ты это самое упадешь в снег. Хочешь? Звезду. Падай в снег. Ой, я придумала новую технику. Мне кажется, это самый лучший вариант. Сначала так, а потом поднимаем. И вроде получается неплохо. Чего только не приходится в своей жизни делать и чему учиться. 15 лет не было такого снега, гидрометцентр говорил. Ну и я, правда, тоже не помню, чтобы мы так мучились на самом деле. Не хочу жаловаться, как бы все нормально, но когда ты приезжаешь только на выходные, и тебе надо везде прокопаться, чтобы, ну, везде дойти, то в подвал за какими-то солениями, то за дровами, то технику взять. Ну, одним словом, до старого дома, до всех домиков, и ты весь замучиваешься. Сделал пройтись. Дрова все заснежены. И даже до воды. До речки, до воды.
Вот тут баня. Тоже было видно полно снега на веранде. Все убрано. Вот. Ну, у Роберта совсем другая техника, копания. Я вам уже свою показала, как это выглядит. А вот он придумал так. Ну, конечно, сильнее намного человек. И получается как-то очень намного быстрее. Вчера очень хотели затопить баню. Но, как видите, до нее дойти практически было невозможно. Так что накрылась наша баня. Надеемся, следующие выходные копать не надо будет. Только там пройтись чуть-чуть. И будем тогда топить баню. Может, что-то и пожарим. Тут тоже все было до дверей. Заснежено. Пришлось еще тут это все. Эти двери так и не открылись, так как там замерзли. Ну и что? У нас тут сложены стройматериалы и дрова. Дрова, еще тут что-то.